Привет всем! Я Даша Капитанова. Я очень опытный турист. Умею сама забронировать себе гостиницу, авиабилеты. Но сегодня я выбрала путешествие вместе с Аккорд Туром. И я отправляюсь в наш красивый уикенд. Правильно! Город назвали Краков. Желание должно быть духовным. А вот и главная достопримечательность Вены. В Будапеште живут одни миллионеры. И всего за несколько дней я посещу четыре страны Европы. Но Европа начинается уже со Львова. И здесь я не про красоты, а про сервис. На вокзале меня ожидал бесплатный трансфер в терминал А, где все предусмотрено для путешественников. Есть душ, гостиница, что немаловажно, миллион зарядок и магазин. Я рекомендую вам взять воду и что-нибудь покушать здесь, потому что в Украине цены на порядок дешевле, чем в Европе. Самое противное в автобусных турах – это прохождение границы, потому что ты не знаешь, сколько придется сидеть и ждать. И чтобы убрать эту неопределенность, я выбираю факультативные экскурсии. В каждом туре есть обзорные экскурсии, но самое вкусное, конечно, за деньги. И я вам рекомендую брать все факультативные экскурсии, которые вам рекомендует гид. Наша группа очень быстро прошла границу, а с разницей во времени вы выиграли целый час. многих интересует вопрос что же брать с собой из одежды в тур я если честно вообще не парюсь потому что мой приоритет это комфорт но самое главное друзья это обувь в городе появился дракон и подносили ему коров чтобы он не кушал людей королю в свое время это надоело он послал двух своих сыновей крака и леха убить дракона сыновья были хитрецы и в чучело из коровы сделали, набили его серой. Дракон тоскушен и умер. Но на этом сказка не заканчивается. Лех убил Крака, потому что хотел, чтобы победа принадлежала только ему. Угадайте теперь, как назвали этот город. Правильно, город назвали Краков. Как только мы увидим огонь из пасти дракона, можно загадать желание, и оно непременно сбудется. Дракон, огонь давай, желание у меня есть. Я так и поняла. Все блогеры ездят и видят огонь. У меня есть желание. Многие не знают, что главная достопримечательность Кракова комплекс Вавель обладает такой мощнейшей энергетикой, что простой истории здесь не обойтись. Мистицизм Вавеля относит к древним семи камням вселенской силы, один из которых индийские жрецы принесли сюда. Возможно, это всего лишь сказочка. Тем не менее, слава Краковского Павеля распространилась по всему миру, и ежегодно толпы туристов, в том числе из Индии, совершают паломничество в этот удивительный город. которые вы говорили, как туда пройти? Это очень просто. Треба целый час идти просто. Целый час просто? Тут через час я должна быть в автобусе. Даша, по-польски целый час просто, это все время прямо. Эй, туристочки, которые хотят выйти замуж. Если залезть в эту голову и загадать желание, то можно быстро и счастливо осуществить свою мечту. После насыщенной экскурсии нас ждал знатный ужин в польском ресторане. Хорошо, мои, приезжайте в Краков. Вкусное пиво, хорошее пиво, настоящее, живое. Напоим, накормим и почувствуете себя очень хорошо после тяжелого экскурсионного дня. Прага невероятно уютный город, несмотря на свой столичный статус. От Праги невозможно устать, желание находиться на ее улицах неиссякаемое. В Праге я была много раз и всегда по традиции, начиная с загадывания желания на Карловом мосту. Есть поверье, что Карлов мост магический. Бедный, перейдя по мосту, может стать богатым, а больной – выздороветь. Теперь поищем три места на мосту, где можно загадать желание. Первое желание обычно загадывает у статуи Яны Непомуцкого. А в этом месте вам нужно взять левую руку и положить ее на пять звезд, а правую ногу на штырь. Желание должно быть духовным, предупреждая сразу. Третье желание загадывает при входе на Карла в мост. Четыре угла украшенных статуями ворот, прячут изображение четырех зимородков. Кто найдет пятого, может загадать желание. Это самое любимое место блогеров и фотоголиков. Здесь же сделать удачные кадры на фоне реки, лебедей и, конечно же, Карлова Моста. Я так люблю читать, что некоторые мои друзья называют меня книжный маньяк. Так вот, этот маньяк нашел свой дом. Здесь Даша, и я здесь живу. У -у -у -у. Уп, тяжелая работа, даже вам, наверное, не улыбнуться нельзя. Чуть-чуть можно. А вот и художественный символ столицы. Собор святого Вита. Сказать до свидания Праге, наша группа спустилась на год. Сытый ужин и чешское пиво на кораблике идеальное завершение насыщенного дня. Вена по праву считается одной из самых красивых и интересных столиц мира. Нельзя не упомянуть и набор штампов, хотя и весьма приятных. Моцарт, Штраус, Штрудель, Шницель и кофе. Все это и даже чуть больше на улицах Вены можно найти с избытком. Вода старается разоблачить самую распиаренную королевскую династию Габсбургов. Якобы свое первое богатство они получили во временное пользование от чешского короля. Ну что ж, лично я спорить не буду, потому что, во-первых, каждый кулик хвалит свое болото, а во-вторых, часто история переплетается с легендами. А вот и главная достопримечательность Вены. Как бы вы ни путешествовали по этому городу, все дороги приведут вас в собор Святого Штефана. В Вене практически везде туалеты платные. Но вы не поверите, где туда можно сходить бесплатно. Это Сваров. Все мои друзья попросили привезти конфетки Моцар. Они обалденно вкусные с марципановой начинкой. Берите тоже на сувениры очень вкусные сладкие ликерчики, я их обожаю, чем-то похожи на Бейлис, поэтому вот такой сувенир я привезу себе лично из Вены. Столица Венгрии, город Будапешт. Будапешт расположен на берегу Дуная. Мосты, соборы, крепости, знаменитые термальные источники, винтажный технологичный транспорт. Вот далеко не весь список, зачем из года в год приезжает и даже возвращается в Будапешт туристы. Смотрите, какого я нашла венгерского хотейчика. Потрем пузика на богатство. В Венгрии ходят форенты. Некоторые магазины и рестораны принимают и евро, но по заоблачному курсу. Полторы тысячи – это всего 5 евро. В Будапеште живут одни миллионеры. Не только в Бремени есть сбежавшие принцессы, но и в Венгрии. Эта молодая царевна сбежала из борца, и именно в этом месте ее нашли. Вот такая история памятника, но это еще не все. Наши туристы любители потереть, а все места памятником, дотерли коленки принцессы аж до дыр. первую ветку метро во всем континенте. И именно сейчас мы здесь находимся. Создается впечатление, что это игрушечное метро. А вот и отель Four Seasons. Венгры очень гордятся тем, что к ним приезжает много знаменитых гостей. И один из них Уилл Смит. Смит привлек миллионы туристов по всему миру в город Будапешт. Тем, что он поднялся по канатам на самый верх. Ну а дальше вы знаете миллионы просмотров, бла-бла-бла. И Будапешт стал очень популярной туристической меккой. Приятно в групповых турах – это четко спланированный, организованный отдых. Мы за один день европейской столицы посетили все достопримечательности, также нам дали свободное время. А вот сейчас мы находимся на кораблике с безлимитным шампанским. Как правило, всех интересует, в каких гостиницах мы будем жить в туре. Все гостиницы, они могут меняться, но не меньше трех звезд уровень. Что такое три звезды? Это душ, туалет у вас в номере, а не на этаже. Обязательно телевизор, стол и удобная кровать. Практически вся Венгрия стоит на термальных источниках, поэтому жители этой страны говорят, если у вас есть деньги, строится здесь купальни. Завершить наш активный туристский маршрут в термальных купальнях Мишкальца – это просто сказка. Первое вино, что мы вам наливаем, Це вино по тиску ви називається Сухой фурмін». Я вас приглашаю в наш город токої на наші 100% токійські хороші вина. До нас на дегустації. Ми для вас готовимо домашнього гарячого гуляжа і хороші п'ять вин ми будемо пити. Ну что, друзья, наш тур подходит к завершению. Мы хорошо покупались и знатно покушали, продегустировали такая скевина. А теперь мы отправляемся домой. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки и путешествуйте вместе с аккордом.